Добрый день. Показываю вам кухню. Кухня МДФ, фурнитура вся блюд. Радиусный фасад без ручки на типоне. Петли блюм, типончик. Открывается от нажатия. Следующий тоже. Все на все Blue, все на типоне. Вот таким моментом мы закрыли батарею. Фасады на тихпонах, ручек здесь нету. Решетки для выхода тепла от батареи. Продолжим здесь. Тоже здесь все на дипломах, ручек тут тоже нету. Шкаф под микромоловку. Ну и сделали еще вот такой вот момент. Тоже на типоне фасад, ручки. Верхний фасад у нас хафай, подъем двух фасадов. Тоже блюм. Дальше у нас идет, как вы поняли, это холодильник, встроенный холодильник, МДФ фасады, стеклянные ручки. Дальше у нас идут ящики, тандемы. вот сделали еще такой ящик скрытый. движения коробок. Сделали вот для бутылочек небольшие разделители здесь. То есть мы можем их двигать, они у нас двигаются, и мы можем регулировать под бутылочкой. Духовой шкаф, под ним сделали без ручки фасад на теплоне, открывается от нажатия. Вот наша пасочка для приборов. Дальше у нас идет посудомойка. Следующий фасад тоже попросили, чтобы здесь не было ручки. То есть как бы нажимается. Вот нажатие на типоне. Дальше идут у нас вот такие вот ящички полного движения, обратите внимание. можно еще делать кубрики сюда. Радиусный фасад также без ручки, открывание теплом. Также у нас идет и верхний фасад, открывание под вот нажатием. Дальше идет у нас ХП, подъем двух фасадов. Здесь у нас сушка, тарелки, чашки. Дальше такой же фасад на Типоне. Нажимаем. Вот на от нажатия. Опять же у нас идет. Такой же. Здесь у нас идет вытяжка. Ограничители угла стоят и встроенные в петлях и наружная тоже петля доводчиком. также здесь хафа и все так что кому интересно пожалуйста забыл сказать про самую главную фишку этой кухни профильную ручку которая да. выполнена с, э, с скошенным углом для того чтобы фасады при открывании не цепляли ручки соседние ручки. Вот. Торец заполирован до глянцевого состояния. Также имеется подсветка по всей кухне, которая пока что не подключена. Да, выключатель нам не поставили, но покажи еще момент плинтуса. Нас попросили обойти. Кто такой Плинтусов на кухне два типа. Первое это Высокий рехау алюминиевый, который пущен по рабочей поверхности. И второй это, по-моему, алпату называется он. Низкий бортик вокруг окна. Потому что высокий не становился под открывающейся частью. Потом был установлен второй тип плинтуса, более низкий по высоте.